И еще одно стихотворение Левана Афаунова Зева Дивенова Сади Васа Азамат Гергов. Когда ж я безумно писался, я хабарж уж паропши нашел, хочу меня хавар захвачу, хочу максимально фальсаз апбху Зева Дивену Сади Васа, у куршапам

اوش لبقیفت زش خوزه لطیجم، او قشص را، اوش لبقیفت و بطر، اوزوچه تا جنر قبخوی مخوال، اوزو با جاپر جم زریحاو، زوا دیگنو، صد یواسا، حمیقو صاغور، زخب خامب صاوا، اوزربتا جنر، زگورب صاوا، دونه ایش خوام، وشب زنجب صاوا، За сыт Юаса, За сыт Иуаса. Что значит на земле адыгом быть? А значит это крародную любить? На языке великих предков говорить, Предательством свой род не осрамить, Адыгахаб за в сердце сохранить, Заветом старших век не изменить, Черкеску нашу с гордостью носить, Людскую дружбу дорожить. Что значит на Земле адыгом жить, а значит это человеком быть? Вот вы услышали все, что адыги называют обычаями, своими обрядами, культурой. И я надеюсь, ни у кого не возникло каких-то сомнений о том, что культура адыгского народа – это высочайшая культура уважения к старшему, к младшему, к мужчине, к женщине, к гостю. И мы стараемся своих детей учить именно о этих традициях, потому что человек, который не знает своих обычаев, не уважает свой народ, никогда не сможет с какой-то долей уважения относиться к человеку другой культуры и с интересом пытаться понять другую, может быть, не очень понятную культуру. Адыги очень доброжелательный, открытый для всего хорошего народ. Так было всегда, и я думаю, что так будет всегда.